когда солнце расплавило тучи и пожгло бесовский блудень, из чрева дымящейся кучи, задыхаясь, измятая тень, оторвалась и взвыла по волчьи, бельма вперев в небесные недра, и клочком догорающей ночи долго тлела, носимая ветром. Но она, только раны утихли, выбросив вверх кулаки, вдруг вспарила в аргоновом вихре, как доспехи срывая крехи, и как серо вспыхнула кожа, темень выжглась, разверзлась, и вмиг безобразная черная рожа превратилась в ангельский лик. Невозможно, но гадина эта оказалась бессмертной душой, и душа исполнилась света, и в душе воцарился покой. То, чего нет, верить сложно, только вот после ночи веселье, поверьте, почти невозможно из лопаток выдавить перья.